уважаемые комсомольчане, добрый день, уважаемые ветераны. К сожалению, сейчас страна находится в состоянии войны, и в зале присутствуют не только ветераны Афганистана, но и ветераны, которые сегодня защищают нашу страну. Удивительные параллели, которые можно проводить в истории нашей страны, наводят на мысль о том, что если в декабре 79 года Операция в Кабуле специальная операция, которая предполагала, что займет 3 месяца максимум полгода, обернулась тем, что война затянулась на долгие 9 лет и 52 дня. Я хочу сегодня сказать о том, что вот буквально наверное, каждый год мы с вами собираемся вспоминаем те события, которые происходили уже в далекой афганской войне. Мне всегда приятно собираться с вами, приятно общаться. И я думаю, что эта традиция будет продолжаться. И тот заряд, скажем, такой гражданской активности, который сегодня есть у ветеранской организации воинов-афганцев, сегодня мы отмечаем в том числе и 30-летие вашей организации, я думаю, будет передаваться молодым поколениям, ваш опыт именно работы в ветеранской организации сегодня уже востребован среди тех ребят, которые недавно пришли с востока Украины и организовали свою организацию. Поэтому вот эта связь и преемственность поколений ветеранов, она для нас очень важна. Хочу пожелать вам всего наилучшего, здоровья прежде всего, благополучия, достатка. Не теряйте веру. Я надеюсь, что у нас все образуется и будем работать на то, чтобы и в стране, и в нашем городе все было наилучшим образом. Хочу вручить подарок, но самый главный подарок это будет выступление группы «Толх». Это ребята, которые уже стали нам друзьями из города Тернополя, которые лучше всех исполняют песню «Салам Бача». Это будет самый лучший подарок. Владимир Николаевич, подарок. é Вы знаете, четверть века назад закончилась, как мы думали, последняя война для украинского народа. Дорогие боевые побратимы, семьи наших погибших товарищей, гости приглашенные. Сегодняшний вечер приурочен дню участников боевых дней на территории нашей держав, но и также участникам в зоне АТО. Четверо уже четверо наших боевых друзей не вернулись с Аванской войны. Четверо комсомольчан вот уже сейчас не погибли в зоне АТО. Это Капитей Сергей Афганистан. Бутенко Валерий, Афганистан, Лошко Александр, Афганистан. Титов Вячеслав, Афганистан. Герман Сергей, АТО. Зайцев Николай, АТО. Белоконь Александр, АТО. Кондаков Виталий, АТО. 36 воинов-интернационалистов не дожили до сегодняшнего дня. Прошу почтить их память минутой молчания. Лысенко Виктор Анатольевич. Анатольевич. Мы Александр Сергеевич. Уважаемые ветераны, уважаемые комсомольчане, уважаемые коллеги, работники Полтавского водительного комбината. Сегодня действительно день памяти. преддверие дня вывода советских войск из Демократической Республики Афганистан. Это событие произошло 15 февраля 1989 года. Мы получили Владимиру Николаевичу подарок. Ну, от нас от благотворительного фонда, от Полтавского, Ерестовского водительного комбината, Беладовского улока. Мы не делимся на старшие, младшие, братьев. Мы единая команда, и мы хотели бы, чтобы это, чтобы это оборудование однозначно помогало в работе вашей ассоциации. Что лих посмати. Мій однокласник уже двох синів. Я не чую крик, весняний журавлі.